Мужній і рішучий, гарний і розумний, ніжний і заможний таке малюють у своєму уявленні обранці більшість представниць слабкої статі, але мрії, на жаль, не завжди співпадають з реальністю. Здравствуйте на календарі вже лютий місяць, який за традицією асоціюється у нас з чоловічим святом 23 лютого. І, хоча у нашому житті вже давно з'явилися нові свята, сьогодні ми все ж таки вирішили поговорити про чоловіків. Точніше сказати про українських чоловіків, а ще точніше про те, які вони, чому вони саме такі, і чому вони зовсім не такі, якими ми жінки хотіли їх бачити. Готуючи матеріали для цієї програми, ми стикнулися з дуже невтішною статистикою тривалості життя і численними хворобами сучасних українських чоловіків. Неможливо було обійти увагу і іншу проблему, що знаходиться вже у психологічній площині. Сучасні чоловіки втрачають свою мужність і дедалі більше стають схожими на жінок, яким відтепер доводиться перебирати на себе традиційні чоловічі функції годувати родину, будувати, захищати і Таке інше. звичайна річ, залучаючи до обговорення цієї теми фахівців різних галузей, ми не сподівалися віднайти універсального рецепту покращення ситуації, але все ж таки сподіваємось, що підказку у тому, що ви почуєте і побачите, ви знайдете. Принців мало їх на всіх не вистачає, співала у своїй пісні Вірка Сердючка. Але відкидаючи жарти, перша проблема, говорячи про чоловіків, полягає у тому, що українських чоловіків дійсно мало. За даними інституту демографії і соціальних досліджень НАН України, у віковій групі від 40 до 49 років чоловіки вмирають у три з половиною рази частіше аніж жінки. Сьогодні у середньому чоловіки в Україні живуть 62 роки, що на 12 років менше середнього терміну життя українських жінок, і на 5-6 років коротше за життєвий шлях чоловіків у розвинених країнах. З європейських держав гірша ситуація тільки в Росії, де розрив між тривалістю життя чоловіків і жінок досягає 14-15 років. А ще на початку минулого століття в Україні розрив складав менше року. У 1900 році розрив між показниками очікуваної тривалості життя для 25-річних чоловіків і жінок був менше року. У 39-му три з половиною роки, у 64-му п'ять з половиною років. І у 2007 році 12 років. Основні причини, по яких чоловіки вмирають завчасно, зловживання алкоголем, а також травми і нещасні випадки. У сукупності від них вмирає понад 70 тисяч представників. В сильної статі щорічно, що дорівнює населенню невеликого селища міського типу. У віці від 25 до 64 років чоловіки хворіють на раку двічі частіше, аніж жінки. Чоловіки лідирують за показниками смертності через хвороби органів травлення і алкозалежних недуг. Наприклад, серед чоловіків, хто вмирає від цирозу печінки, 80%. Тож реалії сьогодення дійсно звучать зовсім невтішно. При цьому слід зазначити і такі суттєві показники: здоров'я людини залежить на 20% від генетичних чинників, на 17% від екології, і на 50-53% від здорового способу життя. Тож висновки, чому чоловіки живуть не так багато, як би того хотілося, напрошуються самі. Давно, я заметил, современные мужчины не читают книги. То, что пылится на полках, это именно а интересно. А раньше читали? А раньше читали. И, в общем-то, примеры приводили как конкретно из классической литературы, там, к чему-то стремились. И не в том плане, чтобы повторять и так далее, но это, во-первых, было и в школьных программах. Но я бы не сказал, что это поколение плохое. То есть это поколение может быть менее здорово, потому что все-таки все эти все современные дела и неправильный образ жизни, а именно... Сейчас куда не посмотришь в телевизоре реклама алкогольных напитков. Хоть она вроде как и запрещена, и завуалирована, но тем не менее. Постоянно смотришь, раз, зеленая марка. Бутылка не показана, но показано, что она спонсор. Даже такой популярный вид профессиональный борт, который у нас, тем более, что наши украинские мужчины, в общем-то, болеют, потому что братья Кличко лидерами являются. И то там постоянная реклама. Ну, это же, понимаете, на молодые мозги действует. Раз это рекламируется, значит, это хорошо. Точно так же, как лекарства, когда рекламируют лекарства, которые никто не покупает то мужчины идут любого поколения, сначала пробуют на себе эти лекарства, раз рекламируют, значит хорошо. Конституция Украины предусматривает равенство для всех граждан Украины, независимо от того, какому полу они принадлежат, мужскому или женскому. Гарантируется равное право на свободу личности, вероисповедания, право на труд, право на пользование, распоряжение, владение недвижимостью и иные имущественные права. Также равно и женщины, и мужчины имеют право избираться и быть избранными. Но однако же существует... Некоторые ряд особенностей, которые, несмотря на всю демократичность нашего законодательства, такие выделяют мужчин и женщин. Вот, например, далеко не будем ходить, это трудовое законодательство. Даже в нашей демократичной конституции прежде всего прописано то, что женщины, их права не могут быть нарушены и они не могут быть привлечены к опасным работам. Кодекс законов о труде содержит массу норм, которая предоставляет льготы женщинам. И я считаю, что это правильно уже только потому, что именно женщина наделена такой физической возможностью, как рождение детей. И это состояние женщины, оно трепетное, особое и требует защиты, внимания и понимания, в том числе и со стороны государства. Голова комітету з питань прав людини національних меншин і міжнаціональних відносин звернув увагу на те, що в українському суспільстві існує помилковий стереотип, що питання гендерної рівності це виключно жіночі питання, якими переймаються здебільшого одні жінки. Водночас статистика свідчить про те, що чоловіки все частіше потерпають через відсутність рівних прав та можливостей. Особливих масштабів ці процеси набули з настанням фінансової кризи. Чоловіки вважаються Годувальником родини і чоловік, який втрачає роботу, потрапляє у став депресії і втрачає можливість адекватно оцінювати ситуацію. Голова парламентського комітету навів статистику, згідно з якою 90% випадків самогубств в Україні здійснюють чоловіки. Безробіття серед чоловіків прогресує активніше аніж серед жінок. А ще понад 30% українських чоловіків мають проблеми зі здоров'ям, що приводять до безпліддя. І, хоча хлопчиків народжуються як правило завжди більше, на 100 дівчаток, 105 хлопців, у певний період хлопчиків стає менше. А ми повертаємось до споконвічної жіночої теми, чому сучасні чоловіки зовсім не такі, якими ми б хотіли їх бачити. Если брать э, сказки, если смотреть исторически, как описывается мужчина, в основе вот этих вот сказок, что заложен, какой герой мужчина? Это мужчина, который смелый, это мужчина, который активный, это мужчина, который совершает действия, не боится их совершать, эти действия. и При этом он всегда ответственный. Да, если вспомнить героев, то они всегда сказал, сделал, то есть э, они там спешили в сроки что-то успеть и так далее, и так далее. Вот. И если говорить о том, что сейчас происходит с качествами мужчин, то здесь мы придем к тому, что сейчас можно говорить о том, что есть такой кризис патернизма, называется. В связи с тем, что вот эти вот паттерны мужественности, они начали несколько стираться, то есть женщины стали более сильнее, чем мужчины, не в свою пользу и женщинам, не в свою пользу и мужчинам, да, и авторитеты отцовства, они начинают понижаться. И отсюда можно говорить о том, что стал менее авторитетен отец в семье. А отец для чего в семье нужен? Первое, он дает защищенность, он дает уверенность, он и ребенку дает, и жене дает это. Еще мужчина что дает? Он дает структуру. И отец он еще дает то, что он структурирует, управляет и наказывает в некоторой степени. Да? И тогда можно говорить о том, что авторитета не стало отца. И неудивительно, что сейчас в эпоху, в которой мы живем, нету авторитета суда, нету авторитета полицейских, там милиции, авторитета учителя, преподавателя и так далее. Потому что сами вот эти авторитеты, рамки авторитета, они стерты. В каждом человеке есть три составляющие. Это ребенок, это родители, это взрослый. И вот настоящий мужчина, в нем более развита вот эта взрослая часть. Что означает взрослая, настоящая часть мужская? Это когда мужчина ответственен за свои поступки, ответственен за свои действия. Он как бы все это совершает, и он полагается на себя. Потом обычно взрослый мужчина настоящий, он самодостаточен. Ему достаточно самого себя, ему не нужно опираться на кого-то. Он сам может принять решение, он сам может совершить действия мужчина, который взрослый, он хозяин своих чувств. И он не будет, например, если он раздражен на что-то там одно, раздражение выливать на что-то другое. Да? И вся форма предъявления взрослого мужчины настоящего, она обычно идет через «я» послание. Он говорит «я злюсь, например, потому что то-то, то-то». «Я там раздражаюсь, я обижен». Он не будет говорить, что «ты меня разозлила, ты меня обидела». То есть форма «ты», она вообще уходит. Мужчина взрослый и настоящий мужчина, еще какой-то мужчина, который говорит и действует. То есть он ему не, он может не говорить сто раз о подарке цветов, там, о том, что он подарит цветы. Он пойдет их купит и принесет. То есть у него вообще мужчины мужественные, они сопряжены сразу с такой аллегорией, как действие. Но почему их нет в реальном жизни? Вот. Ну, потому что все мы выходом з детства, вот. И при воспитании і зміщенні вот этой, э, позиции мужественности, и качеств мужских, а там ещё какие качества? Это агрессивность, это твёрдость, это решительность. То есть тут такие качества достать, чтобы выходить для того, абы виховувати справжнього чоловіка, це повинно бути 100% повноцінна родина, де є батько, якого поважають, авторитетний батько. Вообще-то в идеале да, потому что, э, ну, вот именно который авторитетный отец, или э, семья, в которой женщина умеет уважать мужчину, потому что если, как формируется мужественность у ребенка, ребенок сначала копирует папу, он копирует его голос, действия, папа грубо разговаривает, там что-то делает, пиляет, ребенок все это делает. Если мама любит отца, ну, жена любит мужа, то ребенок начинает понимать, что если я буду таким, как папа, мама будет меня тоже любить. То есть это действительно, это реально, это факт, что мужчины, современные мужчины, они стали больше женщины. Это не женские выгодки. Есть, да, есть, есть такой факт, и связан с разными причинами. Это не только воспитание в семье, это и культуральная ситуация, которая есть сейчас, это и мода определенная, да, и это еще один момент, который бы Хотела подчеркнуть, это то, что у, что формирует счет женственность, то, что, например, у, у каждого человека есть инстинкты. И если сравнить, например, первобытных людей и нынешних людей, то они достаточно отличаются. А вот получается, что у современного человека инстинкт самосохранения, инстинкт обладания чем-то, он приглушен, приглушен социальным. Ну, это искусственно сделано, потому что если бы мужчины шли бы за своими инстинктами, что было бы? Они бы воевали бы, они бы демонстрировали бы силу друг перед другом, чтобы свою мужественность поддерживать, да? потому что именно так она поддерживается, когда мужчины конкурируют друг с другом. И тогда получается, что социум специально создал такие условия, чтобы не было военных действий, чтобы не было ну, той ситуации, которая является разрушающей. И тогда получается, что в этом социуме чего обучают? Мальчика обучают, что ну, вообще-то драться, не, не, тут не драться, правильно сказать, а то, что э, ну, защищать себя как будто бы типа плохо, если образно говоря. Да? И тогда получается, что инстинкт самосохранения не срабатывает. И то, о, о какой мужественности и женственности мы можем говорить когда если человек переживает тревогу и страх, у него не может развиваться то, что у него заложено. И, или же, например, там социальный норм. Ребенку говорят, мальчику будь инициативным, он действие совершает, а потом его линейка пол бьют и говорят, что ты сделал. Да? И он понимает, что инициатива, что наказуемо и лучше таким не быть. И тогда получается, что вот этот, э, это как на весах э, происходит, что здесь социальные установки лежат, а здесь инстинкты лежат, если, и лежат. Если вот эти весы уравновешены то у мужчины развивается мужественность а у женщины женщины женственность а если социальное преобладает то инстинкты страдают получается и тогда фундамент который должен формироваться у мужчины а мужчина это как здание моем представлении фундамент у него должен быть твердым он должен быть таким устойчивым да и тогда если этот фундамент не закладывается мужчина не может психологически сепарироваться от материнской фигуры или материнская фигура не отпускает мужчину в сепарации и мужчина не может становиться самостоятельным, а мужчине важно делать свои ошибки, там быть самостоятельным, принимать самому решение, потому что именно вот это путь взрослую часть мужскую, который приводит к мужественности и настоящести мужчины. Не надо забывать, что произошла же трансформация женщин тоже, то есть не мужчина трансформировался, он стал иным. Но женщины что же тоже не такие, как были 10, 20, 30, 40 лет назад. Почему даже вот иногда смеются, что, допустим, молодой человек влюбился в зрелую даму, ну, я не имею в виду там, что совсем уж престарелую, но которая, например, там лет 40 и так далее. Что он не нашел? Может быть, он не нашел именно то тепло, то понимание, которое он не находится в своих современных у современных девочек. Я же не, не обязательно видел сразу, что именно из-за того, что первый сексуальный контакт там и так далее, или какой-то там суперсексуальный опыт. Но я знаю, что когда именно чисто платонические, такие были отношения у таких людей, то есть разновозрастных. Поэтому все привыкли, что, допустим, мужчина старше, потому что он при деньгах, при машине, при даче, женщина моложе, но бывает и наоборот. И именно тут уже связано с психологическим вариантом совместимость. І повертаючись до тими чоловічого здоров’я. Є іронічна приказка: хворіє дружина, а помирає чоловік. Чому чоловіки бояться лікарів? Чому не наважуються піти і зробити маленькі ремонтик організму, а чекають, коли їх відвезуть відразу на операційний стіл загадка? Можна так сказати, чоловіки псують статистику смертності. Маріан Легато у своїй книзі Чому чоловіки вмирають першими, вважає, що повинні в цьому соціальні фактори. Чоловіки піддаються більшому стресу через необхідність робити кар'єру і підніматися соціальними сходами. Однією з причин ранньої смертності представників сильної статі називають хронічний депресивний стан, в якому перебуває наше суспільство. Але чому соціальні проблеми сильніше б'ють саме по чоловікам? Хоча жінки також відчувають їх на собі. Дуже тривожно, що на селах різко зростає смертність хлопців 20-24 років. Найчастіше вони вмирають від травм отруйнь нещасних випадків. А от у чоловіків городян інше лихо інфекційні хвороби. З'ясувалося також, що самотні чоловіки частіше вмирають аніж одружені. Тож можна зробити висновок, що соціальна ізоляція підвищує ризик ранньої смерті шлюб забезпечує, хоч якісь соціальні зв'язки. Все равно призначення мужчины Как бы мы ни старались и не прописывали в законах, все равно остается то, что заложено издревле. Мужчина это добытчик прежде всего. Добытчик голова семьи. И эта роль пока в ближайшие десятилетия, может и даже столетия, не изменится. Хотя есть такое мнение, что идет эра матриархата, и все-таки функции по обеспечению и главным человеком семьи возьмет на себя женщина. И многие есть мнение, что это будет даже лучше. И когда-то такая ситуация и была несколько тысячелетий назад. но на данный момент в нашем сегодняшнем обществе мы имеем ситуацию, когда все-таки у нас патриархат, и мужчина у нас глава, добытчик, опора в семье и прежде всего для женщины и детей. Да, конечно. При разделе имущества, при разводе, при решении материальных вопросов, женщинам очень бы часто хотелось, чтобы мужчины вели себя более толерантно, более нежно, думали о них, о их будущем, о детях. Но мужчины в последнее время в частности, наши украинские, стали исходить из принципа, что в нашей стране предусмотрено равенство для полов. Значит, будь добра, значит, делись со мной все те же неприятности и невзгоды, связанные с разводом. В моей практике была такая ситуация, когда при разводе жена попросила мужа, чтобы он проявил себя как мужчина и оставил ей, как человеку, с которым остаются их дети, всю квартиру, а не только половину, то этот мужчина сказал, я не настолько богат, чтобы быть джентльменом. То есть в сегодняшнее время э, те прекрасные принципы, э, самопожертвования, джентльменство, они уходят в прошлое. И все-таки, э, если предусмотрено равенство полу, мужчины также его добиваются. Тема человеческих проблем выявилась настолько актуальной и болючою, что мы не припиняли ее обговоривать даже у машине. Современное поколение. Ну, если это женатые люди, я заметил, что они больше слушаются жен. И жены являются ведущими, а не ведомыми. То есть нет ни одного решения по, в принципе, даже для того, чтобы устранить дефекты своего здоровья, чтобы мужчина окончательно решил самостоятельно. Даже если у него все хватает, все в порядке с финансовыми делами, но исследуется это такое, я всегда уже вижу по глазам, надо посоветоваться с женой. То есть почему-то Голова семьи, жена. Ну, как в той, в общем-то, советской пословице, что муж голова, жена шея, и куда шея повернет, туда и смотрит голова. Так а, да. не раньше было немножко по-другому. То есть, как Высоцкий пел, если я чего решил, то выпью обязательно. Но ну, это я образно а, говорю, но в принципе, и мужчина, он не думал, и ему не надо было советоваться с женой, он сказал, хотя попадались, конечно, экземпляры отдельные, но тем не менее, основная масса, это, конечно, люди, которые... Решает вопрос кардинально и понимает, что решать они должны о себе сами. Жена может потом измениться, то есть поменяться, уйти, к другому появиться. Вторая жена, а он так и останется ни с чем. Вокруг полно мужиков. Кто не голубой и не женщина, тот мужик. Ну так мерзавцы ведь все тебя... Все поголовно, но других на эту планету не завезли. Даже с мужчиной-мерзавцем женщине лучше, чем одной. Когда женщина воспитывает одна ребенка, это в некоторой степени как вызов, что нам никто больше не нужен. Вот. И тогда бы здесь я немножко дифференцировала. Есть вынужденная ситуация, когда женщина вынуждена одна воспитывать ребенка, а есть искусственно созданная ситуация. Если это вынужденная ситуация, то это одна история как быть женщине при воспитании ребенка, как выполнять функцию и папину, и мамину, какие замещающие фигуры можно включать, кто будет обеспечивать ребенке защищенность, например, переживание защищенности, которую отец дает, структурирование. Может, это дедушка будет, да, может быть, это будет, ну, там, я не знаю, знакомый, крестный отец. Ну, то есть здесь можно роли эти размещать. Вот. А вот если ситуация, конечно, когда женщина это делает как вызов, что мы, я одна воспитываю, мне никто не нужен, то тогда для меня вот здесь меня это настораживает ситуация потому что для, это женщине для чего-то выгодно вот быть в такой позиции и тут непонятно для чего это выгодно быть в такой позиции вот ну и если по рекомендациям по рекомендациям если воспитывается мальчик то здесь важно помнить что с двухлетнего возраста понятно что детки падают они могут причинять трав, ну, травму получать причинять себе боль каким-то образом искусственным ну, там, случайно, либо не случайно, да, и тогда вот мама что делает? Мама принимает переживания ребенка в том, что ему больно, но при этом она его обучает через слуховой ряд, потому что дети часто воспринимают через аудиальный канал, она его приучает к тому, что важно быть смелым, выдержанным, чтобы мальчик и не блокировал чувства переживания, но при этом он понимал, что если он будет эти чувства сдерживать и учиться с ними справляться, и уметь быть хозяином своих чувств, то это вот называется смелостью, там, мужественностью. Важны пять ролевых функций мужчины в отношениях, семейных отношениях, либо в отношениях с противоположным полом. Это первая роль такая, это добытчика, то есть обеспечение семьи. Вторая роль – это сексуальный партнер, но ну, это уже позже, после подросткового возраста обучается, но хотя, в принципе, вот эти вот моменты Всяких конкуренций за материнскую фигуру с отцом они -то присутствуют в том возрасте детском. Да. Третья роль это то, что мужчина это отец с детям. Четвертая роль отца мужчины в семье и в отношениях это то, что отец это компаньон детям. Вот. И еще важная роль функция это то, что мужчине важно что-то уметь делать по дому, то уметь выполнять какую-то работу руками. Да? И, в принципе, вот некоторые из этих ролей можно через игры, через игрушки обучать, чтобы мальчик эту функцию приобретал. Даже если нет отца, вот, да, ну, рядом образца, то можно с помощью вот этой игровой функции вот это вот компенсировать. В решт выходит так, что если мы хотим маты справжніх чоловіків, то это треба их виховувати и робити це власними руками, и повинні це робити жінки. Ну, да, если, ну, конечно, потому что если, например, мама не выполняет функции мамы, да, она, допустим, вот были у меня случаи такие, когда женщина рожает ребенка и осознанно она не может с ним находиться в декретном отпуске, а она берет няню для того, чтобы выйти на работу, да, вот хорошо, если эта няня выполняет функции матери, ну и заменит, да, а если не заменяет она ребенку маму, да и ребенок недополучает чего-то, тогда понятно, что это уже про женщину, как что она вот родила-то и в близости не может с ребенком выдержать какие-то процессы там процесс поглощения, ребенок-то поглощает маму в первый год развития, да, он ее весь съедает, мамы нету пространства своего ж. Вот, и тогда понятно, что это определенная нагрузка на женщину. Ну и так далее, и так далее. Ну и, конечно, вот отношения с мужским полом – это вот явно демонстрация модели, которую потом дети копируют. А можно предположить, что если девушки будут вести себя более женственно, то мужчины станут более мужественными? Я думаю, что да, потому что, понимаете, это же идет взаимообразно и взаимосвязано. То есть, почему, в общем-то, мужчина ведет себя каким-то образом, сейчас не будем говорить о конкретике, потому что так ему позволяет вести себя женщины. И наоборот. То есть, взаимоотношения полов никто не отменял, оно было, есть и будет. И, в общем-то, многое зависит как от них, от одних, так и от других. Тому, суждає мужчина надо подивитися, які ж же женщини їх окружають. І наоборот. тема, чому чоловіки не такі, нескінченна і може змінитися лише однією чому не такі жінки в інтерпретації чоловіків. Ми намагалися зробити це обговорення не дуже сумним. Хоча статистичні дані все ж таки стверджують, ситуація потребує особливої уваги. <му>